количество очень интересных песен про нашу родину. Особенно нам понравилось. Знаете, какая песня ваша? Как думаете? Реки русские, очень красивая песня. Вы давно ее выучили? Давно? А мне кажется, что мы слышали, наверное, впервые. Даже. Сегодня очень красивая песня. И вы знаете, всегда помните одно, что вы люди, которые родились в России. Вы еще пока растете, но у вас большое будущее. И вся ваша жизнь будет зависеть от того, как вы будете жить и трудиться. И вот сегодня в монастыре, где вы проживаете, в школе, в которой вы учитесь, вас учат созидать, трудиться и быть очень хорошими, примерными людьми. Правильно? Вот. И когда вы вырастете, станете уже взрослыми, у вас будут такие же маленькие детки, которых вы будете наставлять. И будете, да как матушка, объяснять, учить, руководить. И вот помните, что ваша задача тоже вырастить следующее поколение, чтобы они тоже помнили историю своей земли, историю своего края, чтобы они также пели такие песни, также слушали старших и также уважали друг друга. Хорошо? Выспали все сегодня? Ну что, вас всех с праздником, всем радости, хорошего настроения, начинается весна, уже снег сходит, да? Скоро будем благоустраивать территорию, смотреть, как птички бьют гнезда, будут водить птенчиков. У вас есть кошки. Кошек кормите вовремя, чтобы они не занимались нехорошими делами. Хорошо? Ну что, переходим к важной части.